Днепропетровская облгосадминистрация – лидер в нашей стране среди государственных органов по степени внедрения системы «Прозора» на заседании Кабинета Министров это было отмечено отдельно. Плюс по итогам этого заседания Кабинета Министров есть распоряжение о том, что на базе Днепропетровской Болгосадминистрации организовать обучение других госорганов регионов нашей страны внедрению и использованию системы Прозора. Мы систематизировали все наработанные у нас нормативные документы, все видеогайды, все текстовые гайды, все ответы на наиболее часто задаваемые вопросы, все номера телефонов службы технической поддержки и наших консультантов, которые работают на базе обл... нашей облгосадминистрации вместе с волонтерами выложили это в открытый доступ. И самое главное, там находится в открытом доступе самや... самое свежее распоряжение главы Днепропетровской облгосадминистрации Валентина Резниченко в деталях и нюансах, описывающих, как контролировать внедрение системы Прозора и а прозрачность проведения каждых торгов. Мы приглашаем всех желающих, чтобы все заходили по этой ссылке, могли пользоваться, звонить нам, задавать вопросы. И начиная со следующей недели мы ждем первые регионы, которые будут приезжать к в гости, и мы будем им на конкретных примерах, а, водя за ручку по нашим кабинетам, показывать, как именно мы внедряли прозора, почему нам это удалось сделать успешнее всех в этой стране, и что нужно сделать им, чтобы быть такими же успешными в Прозоре, как Днепропетровская облгосадминистрация.